Так, 29 июня 2017 год мы находимся в Суздаль, вот где-то начало, да, и здесь сторону Иванова дорога. Вот что мы увидим, товарищи, что увидим, вот только сейчас они здесь прошли, вот что пролили, что-то чего-то там непонятно. Даже это не гудрон, непонятно что. Это вода, просто вода. Вот это грязь. Вот это грязь. Они сверху закрывают этот жидкости. Идем дальше. И здесь не катали, непонятно почему. Как-то сверху прошли просто так. Если взять, вот, пожалуйста, вот она. Так они здесь это уже неправильно катали. Смотрим, что творится здесь. Вот они, вот это что-то есть, остается, вот это же шибенком вместе, вот непонятно, это уже не асфальт. Они же все равно это будет сверху. Вот это асфальтом, новым асфальтом якобы. Вот это грязь необработанная. Вот здесь машина что-то есть. Машина номер Т500МУ. Вот опять же мы увидим. Это жидкости. Непонятно что-то чего. Это грязь. Они грязь кладут. Машин Х 638 КО 33 обочина стоит. Вот что мы увидим, опять же, это вода, это чистейшая вода. На этот тоже будет они якобы что новый асфальт класть. Здравствуйте. Вы мастер будете? Вопросы? Вопрос очень большой. Вот, посмотрите, это что такое? Вот это что такое? Они прямо в асфальт будут? Рассказываю. У нас срезка 5 сантиметров асфальта. 5 сантиметров асфальта. И идет подгрунтовка и асфальт. Здесь это, основание... Нет, меня вот вода интересует. Куда будете его? Это эмульсия. Вот это вода и эмульсия? Откуда вот. она здесь взялась? Вода Нет, это... дождя не было. Вы хотите сказать, это эмульсия? Ну что вы говорите? Вот я сейчас его начерпу отвезу эту лабораторию. За свой счет сделаю. Давайте. Какой эмульсия может быть речь? Вы о чем-то говорите? Я вам скажу. А вот это грязь. Вот этот сейчас вот не очищенный. Это щебенка. Это щебенка, это разве это все? Это дорога, это не городская дорога. Грязь. Да я знаю, причем-то городской, не городской. У меня в смете нету щебенки. Вот это что? Вы хотите сказать эмульсия? Конечно. Откуда это здесь чистейший. вода? Да это не вода, это все смесь какой-то идет. Дипломная эмульсия. А вы что это, а? Можно поинтересоваться? Штаб, позвоните на ДПР, они скажут. Да? На ДПР. ДПР? Да. Жириновский? Да. Какой-то болты валяется. Кому звонить, а? Жириновский штаб, город Москва, переулок. Нет, позвоните. Вас как зовут? А при чем ты меня зовут? Нет, позвоните как вас зовут?
Позвоните туда, они вам скажут. Все, штаб, позвоните. Областной. Обязательно сфотографируйте щебенку. В смете у меня ее нету. Ни грамма нету. Я привез за свой счет. А, за свой счет? Да. Дальше. Давайте А померяем. здесь не хватает? Давайте померяем здесь улицу. Давайте. У вас это что такое? Вот это. Чего? Вот это. Эмульсия, битумная эмульсия. Битумная эмульсия. А что же? По смете битумная эмульсия. А Не что? битум. Сейчас нет битума. Это современный материал. Все, забудь про битум. Битумом сейчас не модно. Уже все. Это эмульсия. Она, во-первых, я вообще не может, что, не на 5 лет не гарантия. Подождите снимать. Дайте я... Снимать. Я просто буду параллельно вам рассказывать одну интересную Вот, вещь. щебенка для чего посыпали? Как вот для это чего? щебенка Очень для- глубоко. Иначе Очень у меня глубоко. перерасход асфальта будет просто. У меня 15 сантиметров будет асфальт. Вы, значит, экономите асфальт. Мы не экономим, мы Ну и за свой счет якобы привезли вот эту щебенку, да? привезли, потому что ямы здесь очень глубокие. Ну, У меня по смете 5 сантиметров я снял. Представляете, 5 снял. Здесь у меня 5 не снималось. Здесь Мгм. рыхлое и все старое. а вот здесь тоже Я вам- глубоко, значит, тоже щебенка Тоже будет? глубоко. Нет, здесь 5 сантиметров. 5-6. 6 я еще допускаю. Вам бы отойти, вы Из жилетом. этот районный или городской? Городской идет, да? Чего? Территория. Контракт? Да, Это городской контракт. городской. Из, Да. из города кто-нибудь есть вообще здесь? Кто-то присутствует? Сейчас? Да. Нет. У меня есть технадзор. Нет, Городской. технадзор откуда? Город. Да. А из Дарья. городской администрации никого нету, Из да? городской администрации он постоянно не присутствует со мной. Они Почему? Что, у них времени нет или чего? по контракту они заказчики. Также технадзор. И они также будут принимать, так? Они будут принимать. Я вам хочу сказать, здесь больше, Глубокая яма, да? На 50, нет, мало того, на 50 квадратных метров я сделал здесь больше за свой счет. Ну, Вот как-то просто благотворительно или чего? Да. Просто вот смотрите, вы сейчас ковыряете мои вот эти ямки, Мгм. да? Да я вам их дарю. Мне за них не доплатят. Не заплатят. Не заплатят. Я делаю контракт по Ну, в городу. городе вот... По городу Суздалю, ну вот дайте мне сказать теперь, Мгм. по городу Суздалю мы выполняем контракт, порядка 2000 квадратных метров, Ну, где-то около Значит, 3 миллионов, да? да, Контракт. да, значит, получилось так, что вот по тем улицам, которые мне выдали для того, чтобы проводить ямочный ремонт, Садовую вы делали? Садовую, да, Улица Садовая. поле я делал, Вы с поля Садовую я Садовой делал, там было очень много нарушений. И Какие вчера тоже мы снимали улица Васильева. И Васильевская, там Васильевская улица. Там Да, что? там тоже очень не такая. Если экономить Хорошо. соляркой, Я вам дарю вот эти, вот пересчитайте мне все квадратные метры, 100 квадратных метров Это будет не лишних. капитальный ремонт. Вот если ямочный. вот вам не нравится это, забирайте. Я дарю городу это. городу забирать ему город, да? А тогда зачем вы участвуете в тендере? Ты мне скажите, пожалуйста. Как это зачем? Или Мы вы тендер, везде- или без тендера Мы ты вы везде выиграли? участвуем. Нет, или Нет, вы... тендер был. А как же? Тендер был? И Аукцион. сколько человек-то Аукцион. это играл на этом тендере? Две организации. Две организации, ДСУ-3 ДСУ-3 и мы. вы, да? Да. И итоге вы выиграли что-то, И вы мы же выиграли. взяли обязательство, что доведете до конца Да. работы, Да. так? И я просто не могу уйти отсюда, допустим, оставив эти ямы. У меня совесть не позволяет. И Понятно. у меня Но директор. если ты выиграл, И до у меня конца вы директор должны говорит, у меня директор сделать. говорит, А кто у вас директор? сделай, Ольга Суреновна. Как? Ольга Суреновна. А это Сурена жена, что ли? Сурена Ну, он Николаевич. раньше в Горводканале работал. Сурена Николаевич. Да, да. Его жена, что Ну, ли? наверное. Ну, нет, он в спецавтохозяйстве работает. Не жена, а дочь. А, то! Да. Вот. Она мне говорит, ну если у тебя не получается, ну сделай. Сделай городу приятно. Сделай там 20 метров, 30 метров. У меня получилось уже, я уже перестал считать. Вот смотрите, здесь у нас по этой улице Ленина щебенку. Номер. За свой. Выходит за свой счет. Так? Мы считали экономить, ну,
говорит, сделайте 50 квадратов, сделайте дополнительно. Вот я вам просто говорю, если у вас какие-то претензии, Претензии, понимаете, я что отправляется-то, что у меня-то? Они сообщают, что, чего, как-то было. Я показываю, что есть, что вы я вижу. забракуете 50 квадратов, но остальные все нормально. Так, значит, сегодня из города Владимира, да, экологические документации, разработки сопровождает эксперт. Как вас представить? Евгений меня зовут. Евгений, да, Евгений, это значит, приехал, специально следит за работой. А так-то из городской администрации никого нет, отсутствует. Ну, это временно. Так, а вот что-то будет, вот Это не стали, потому что площади уже не хватает. Мы перебрали 70 квадратных метров лишних на этой улице. И это, в принципе, не такие глубокие ямы. У нас задача была работать только по глубоким ямам, Нет. больше нарушение-то есть. 50 Нарушение есть. А вот они вчера-то мне уже оттуда из штаба звонили. Сказали, это нарушение вот вчерашней съемки, да? Там, конечно, они вот все пыль посыпали и с этим, как его, листьями все вместе закатали. Ну, Значит, надо следить. мы- Это мастер, кто-то вот это мастер сказал, что-то я мастер слежу. Ну, вот, Мастер следит. Значит, грубые, если у вас нарушения, компания как мы называется? не бросаем это все. Это у вас добросельский 100, какой? 64, 104, а? 164. 164. Ага, А мне что-то сказали 163. 164. 164. Вот. Это как называется у вас? Компания как? Компания? Версу какой? Почему ДРСО? Автобан. Общество Автобан. Участники. Общество с ограниченной ответственностью Автобан. Автобан. Ну вы же знаете это, что если вы говорите, что два Ну, человека... Сурена-то я знаю, ну он как раньше-то. И вот, значит, дочь руководит. Да. Дочь руководит, да? Все понятно. Все, давайте. Самое главное, вот смотрите, мы сухому и обмазываем. Вот это обеспечивает Нет, вот как они вот что прилипаемость. пройдет, вот этот. Это у меня мастер, это подарок. Мастеру подарок, ну вот они-то Это не подарок. будешь держаться, они, Это мы даже в исполнительные не занесем такую ерунду. да? Это мы заляпываем так, помимо. Это будет держаться, все развалится, мои заплатки будут Значит, держаться. Сергей Валентинович, то он побывал вообще здесь? Сахаров был здесь вообще? Ну, может быть, меня не было, но он тут контролирует. Когда это был? У меня Я не вчера сам целый Сахаров. день был. А кто? Я с Макаровым общаюсь. А И кто с такой Макаров? Дарьиным. Кто? Макаров? Да. Сергей Валентинович. Кто такой? Зам Сахарова. Макаров. В соседней деревне. Ну, и Макаров контролирует дорогу. Он поручил это Дарьину. Дарьин кто это такой начальник отдела ЖКХ города Суздаля. Там заместитель у него есть, Татьяна Владимировна. Вот мы в полном, они приезжают, мы еще объезжаем, пересчитываем, смотрим, фотографируем. Очень красиво получится, да. Все, ладно.